Яра сам кладет. Набрал? Привет. Вот такая у нас весна. Мы с Яськой сейчас на тренировку. Яся спать хочет что-то. 9 градусов, ветер. И, правда, грязь. Мама, то есть мы позанимались. Сейчас вот немножко поснимаю. Здесь дождь, конечно. Там немножко поснимали на занятиях. Сейчас бежим домой. Уже все дождь, теперь все мокро. Сидим на тренировке, ждем. Да? Яр, давай, готовься. Яр идет на тренировку. Готовится. Давай. Супер. Ярик с супер мамой. Мы целый день выжидали. Яр, какой дождь пошел. Ладно, идем. Мы целый день высматривали момент, чтобы пойти погулять. Собрались на улицу, чтобы немножко успокоилась погода. И вышли. Самый дождь. Не, давай посмотрим, потому что все бегут. Ливень пошел. Так что пока возвращаемся во двор. Мы забежали, сейчас вот стоим. Яра обижена. Ясь, я же тебе говорю, что сейчас подожди, постоим немножко. Мы вот переждем, потому что мы... Сейчас, честно говоря, так, если не знаю, видно, не видно, прям вот по лужам влияет. Еще сильнее. Вместо того, чтобы утихнуть, он еще сильнее. Попытка номер 2. Пойти все-таки немножко прогуляться по свежему воздуху, в принципе. Чуть-чуть он подморашивает, но не знаю, насколько он пока успокоился. Переодеваться не стали, правда, у меня штаны вот такие все мокрые. Но уже решили не переодеваться. Яська-то сухой. Вот. Немножко прокататься. Ну да. Что, сухой ты? Просто лужи везде такие. Успела снять опять. Вроде мы на таком расстоянии вот стоим от тротуара. Вот здесь такая вот лужа. Они все разгоняются и просто тупо лупят по луже. Во! И так практически все. И красно-зеленый цвет, они все равно едут. Ни один не остановится, ни один не пропустит, кстати. А еще когда ты снимаешь, сейчас смотрите таким взглядом, что типа, что ты снимаешь? Заходим в путь. Супермаркет. Я раскрываю. Толкай. Ага, руку. Все. Мой помощник покупает яблоки. Яр, только... Яр. Вот так вот. Ну, Яра сам кладет. Набрал? Давай быстрее уже. Много не будет ли, деточка? А, деточка? Ты сколько там набрал уже? Ну, деточка. Все, давай, бери пакет. Пошли. Держи. Тяжелый, что ли? Немножко закупились и соки взяли.
Вон, тишина, хорошая погода. Вот. Собаки везде, собаки и собаки. Взяли яйца, соки. Что мы еще взяли? Лавашики взяли круглые, маленькие такие. Мы их до этого тоже брали. Снимали кутабы, мы их делали с зеленью. Но сейчас я зелень не смогла найти, надо посмотреть. Там народу нету. Года шепчет: погуляй. Машины кричат: беги. Здесь какой-то еще магазинчик открыли. Походу продуктовый. Магазин. Надо зайти посмотреть просто. Интересно. Свежие продукты по вкусной цене. Вроде как цены там, ну, сейчас, может, ходить не будем. Потому что опять, как я понимаю, начинается дождь. И нам надо будет сейчас быстро-быстро ускоряться. Сегодня не мой день. Пока я Ясю запаковывала в пакет, он проехал по луже и облил. Все, опять дождь усилился. Нам теперь надо еще успеть отбежать. Посмотрим, если мы успеем, не успеем. Ну, по-любому мы уже в пути. Вот так у меня ребенок развлекается. Сам уже научился. Сам себе включает. Там милота моя. Ну все. Спокойной ночи. Яська засыпает уже. Да, Ярош? Все. Яром спать. Всем спокойной ночи. Пока-пока. Все, зайка. Зайка лег. Все, спокойной ночи, котенок. Все, спи. Бай. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. Любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветросвист. Он был везде,